Короче, Ваня не имется. Он с этим водостоком, мы же там до конца не дочистили. Он купил еще одну вот такую приблуду на керхер. Дрын. Копье. Теперь залазит на лесенку и сам промывает вот там кусочек водостока. Можно подвинуть потом еще и тот кусочек. Ну, в общем, теперь он развлекается, а я его держу. Чтобы он не упал. Да? У нас просто пятница вечер. Мы обычно в пятницу вечером приезжаем домой пораньше, после работы. Занимаемся дачными делами. Сейчас я включу воду. Занимаемся домашними делами, ну, дачными. Приводим дачу в порядок. Вот. А еще у нас сегодня дело выставить Кашкай на продажу. Все, мы все документы забрали сегодня. Что ты балуешься? Документы будем выставлять мамин Кашкай на продажу. Объявление подавать. И мы сняли парковку. Все-таки у нас там с той парковкой не получилось. Мы сняли еще одну парковку. Крышу моет. То, что я в прошлый раз смыла с водостока, все это на крышу упало. И мы думали, что дождями смоет, но не смыло дождями. Вот Ваня теперь решил крышу мыть. И дождь у нас кончился. Начался дождь. Мы когда вечером приехали на дачу, расстроились. Такой ливень начался. Такие, думаю, блин, мы сегодня хотели костер пожечь. Вот. Но сейчас дождь кончился, и может быть мы даже пожгем костер. Какой довольный человек. Короче, высокие технологии подъехали. Мы решили проверить, как там все помылось, но влазить нам уже туда неохота, вдвоем чисто. Горизонтальная. И мы придумали на селфи-палке снять наш водосток. Так, мне надо табуретку. Вылезла я в окошко. Ну, там очень много листьев. Сейчас еще сделаю Ване видеозвонок. И он посмотрит, как там что. Табуретку? Ты не дотягиваешься? Слушай, ну так можешь шанс монтировать. Да? Я тебя за ножку держу. Все? У нас есть еще одна приблуда, Ваня купил, чтобы почистить водосток. Очень сильно его это беспокоит. И так как там очень много листьев, сейчас посмотрели, решили ее еще распаковать и ей еще помыть. Но мне придется... я сейчас босиком хожу, кроксы надеть, вылезти немножко там. А наши Юрченки нам обещали же страховку на меня, чтобы я не выпадывала. И, короче, они как пообещали, так и нам ее не привезли. Страховка, Ванечка, покажи, телефон у тебя выпал. Деревянный. Это фигня. Он летал круче. Samsung. Еще вот такую штуку хотим сегодня попробовать водосток почистить, да, Ванечка? У нас пятница, день чистки водостоков. Конечно. Ну как ты? Дотянешься? Ты взял его? Да. А на нижнюю часть пистолета как нажимаешь? Он открывается, вставляется? Ты тут шанс бросишь? Потом бросишь. Ну ладно. Блин, только не что занимался, скажи, пожалуйста. Верхнюю часть нажимай. Он будет нажиматься. Не зажимай там? Ау. Он как будто нажимает. Нажми еще раз просто. Попробуй. Ну ладно. Слушай, он сегодня зажал. Внизу сегодня зажал. Ну, как бы да.
Короче, опять засрали всю веранду. Ну, это я уже завтра буду отмывать. На улице уже темно. Да, муж? Просто день быстро закончился. Ага, это день быстро закончился. Осень? Зато сейчас попробую включить подсветку, хотя я сомневаюсь, что она сработает. Отмыли водосток 2 способами. Еще и дом помыли. Ну, чтобы там крышу тут с веранды помыли, дом помыли. Чтобы был чистенький снаружи. Выходишь наружу, и дом чистенький. Да, муж? Да. А костер-то будем сегодня жечь? Хочешь еще костер пожечь? Ну, я вообще сегодня планировала пожечь костер. Будем жечь все. Ну, дождь кончился, у нас капает из дома, потому что мы его мыли, а не потому что дождь на улице. Порох есть. Какой-то паучок, бедолага, ползет. Ты нарушил дом паучка, он Так, тут ты закончишь? ползет и спасается. Ползет.